уважаемый. Да. Как ваши ничего? С переменным успехом, ну как говорится Перемя... тот. С переменным успехом что? Как говорится тот. тут но самое главное как здоровье? Все прекрасно, все прекрасно, годен. Годен? Да, а ты? Давай что? Ну конечно, конечно, так сказать, а? переносить все тягости и лишение воинской службы. Согласно уставу. Правильно, правильно. А ты вот как? Про, а я не помню присягу. Я не помню присягу. Я про присягу тебе ничего не говорил. Я только что устав цитировал. Устав? Ну. Да. Забыв. Могу напомнить, немного. есть желание. Добро, давайте, давайте, добровольно, давайте. принудительно. Значит, для давайте. этого необходимо. Для этого необходимо а. некоторые действия с вашей стороны. А. Купить билет на поезд или пойти в а. районный военкомат в своем городе. Да. Вы где живете? Да. Так на данный момент проживаю? Ну, где зарегистрированы? А зарегистрирован в Саратовской области? Да, а находитесь? Нахожусь в Самаре. В Самаре. В Самаре городок, значит, приходите в районный, да, ну, или в городской военкомат. Да, пишите заявление: Значит, хочу ознакомиться с полевым Уставом Вооруженных сил Российской Федерации. Так. И, соответственно, подписывайте контракт и ознакомьтесь детально. Так. Я был ознакомлен. Я понимаю, забыл. Не знал, да еще забыл. Это, это вполне себе ну, объяснимое. Не знал или забыл? Это две разные вещи, если я не ошибаюсь. Не знал, Наверное? да еще и забыл, да. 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 Двухфактурное слово. Не говорите, я сам удивлен. сам удивлен. Но вам могу помочь. Вот я вам только что рассказал вот. алгоритм действий для того, чтобы немножко освежить память. Угу. Прекрасно. Как вам нравится вариант? Вариант? Ну, я, я не думаю на данный момент пока что. Почему? Вариант хороший, вариант хороший. Хороший вариант. Хороший. Во всех отношениях хороший. Ну почему во всех? Во всех, конечно. Во-первых, смотрите, Родину защитите. День. Я уже защитил Родину. Это ж когда это вы. Я... Я от, когда и от кого защищали Родину? Давайте определимся. От а кого? Ну, конечно. Ну, раз защищали, Но... значит... А вы интересуетесь у меня? Ну, просто из-за, так сказать, эстетического любопытства. Ну, я думаю, пусть это останется. Останется, значит, не защищать. Так и запишем, значит, Родину да. защищать не хотим. да. да. Понимаю. Поним... А, а можно ли поинтересоваться? Да, да, да. Поинтересоваться ли можно? Родина. Да, да, родина для вас что? Родина? Родина Мальди, я родился. А где вы родились? Я же вам сказал уже. Я забыл. Не, Забыли? З... не знал, да еще и забыл. Саратовая. Саратове. Саратове Саратовская область. А, а сейчас в Самаре, да? Да, да. Вот видите, сразу вспомнил. Как хорошо, когда есть да. кто-то, кто может подсказать. Наверное. Значит, Саратов для вас родина, а, скажем, вот Белгород уже не... Нет, Сара... для меня Россия. Для меня Россия, в общем, это моя родина. Неважно, где это. Ну, так это тогда... Для Россия – это моя родина. Тогда это вас характеризует с самой положительной стороны. Да. Ну, конечно. очень рад. Не могли бы вы взять билет на поезд и приехать ко мне в Белгород на улицу Губкина 1, и мы с вами вместе подпишем контракт. Я вам подарю даже экземпляр устава для изучения. На... Для чего? Для Можно вас для, для изучения. Для изучения? Да. Ну, а если мне это неинтересно на данный момент? Значит, Родину мы любим не очень все-таки, да? А, то есть у вас характеризуется, то есть если я не иду воевать, значит, я Родину не люблю, правильно? Я разве что-то про воевать сказал? Ну, вы говорите, подписывать контракт. Да, и на СВО. И, и, на... Фактор, и на, на СВО. Идет противостояние между Россией и Украиной, правильно? Как? Какое противостояние? СВО. И какой Украины? Ну, никакой Украины не существует. Мы противостоим всему, так сказать, блоку НАТО во главе с США. Не надо кашлять, это правда. Это, говорит, наш выдающийся лидер современности, особо приближенный к императору. Какой? Наш, Владимир Владимирович. А, ну какой? Ну. ну, вы не знаете, кто у нас выдающийся лидер современности в нашей стране? Знаю, почему знаю, ну, так я а просто вас проверить что же вот это? Ах, вот так вот. Я Конечно. бы на вашем месте не был бы столь неосмотрителен. Ведь может ну, статься так, что мне придется э, решать, быть, решать судьбу может... вашего распределения войска. Понимаете? Судьбу даже? Судьбу распределения войска так сказать. Ух ты, даже так. Направление, понимаете? Да. Очень интересно. Да, да. Вы где служили? То есть, вы здесь сидите, да. на данный момент, да. ищете молодежь. А вы молодежь? Вы себя относите к молодежи? Нет, ну в общем говорю. Нет, в общем, почему ну, я в общем? Я, я же с вами беседую. Я, может быть, с другими да. людьми беседую совершенно о других вещах. Но вы мне понравились, сразу импонируйте своей преданностью и любовью к родине. Денег не хотите. Это тоже вас Человек, характеризует который... очень положительно. Ну, я почему думаю, бы мне не воспользоваться ситуацией? На... извиняюсь, перебью вас. Или вы договорили уже? Я договорил. Ну каждый человек, который мне как проживающий, я думаю, в городе, в любом случае, в России или где-то, характеризует свою родину только с хорошей стороны. Ну не скажите, а, а, а Навальный? Что Навальный? Ну, во-первых, он уже умер, а во-вторых, во не очень хорошо характеризовал. Ну я не хочу углубляться в политику а придется, мне это ведь война это не составная интересно. часть политики один из ее инструментов, а у нас даже не я война, понимаю, ну а, а специальная мне? военная в смысле, что значит зачем ну я просто не хочу вот в это углубляться, потому что не то, что мне это не интересно вот хорошо, просто хорошо, на данный момент на данный момент, да я могу поговорить о многих вещах но затравить политику военную спецоперацию или еще что-то мне просто, ну не хочу я это почему же? Почему? Ну, потому что у меня много... Ну, я... <связываю> Все. А жаль. Могло быть поучительно. <связываю> Ира Шалегина, пораказывай ты привет, ма матинцы. Пане Любовь, витаю. Оркам сраку швабру пхаю, это бомба. Так, Харьков, будьте обережны, снова с півночи летит э, паскудная бляшанка.